Слава Україні! З вами батальйон К2. Сьогодні у відео ви побачите штурм наших позицій силами механізованого взводу. Як ми бачимо, противник надалі втрачає техніку у спробах пробити оборону нашого батальйону. Зараз ми спостерігаємо одну МТЛБ противника, яка тим же самим маршрутом все так же їдуть на, нашу, на наші позиції. Все стандартно. Погода, как всегда, не в нашу сторону. Там тогда говорит, дождь прошел ночью, дымка стояла, туман. Так что противнику, как всегда, удалось достаточно близко к нам подъехать. Незамеченным. В этот момент мы спостерегаем, как наши противотанковые средства сработали. Достаточно удачно. Было подобрано хорошее место. После многих, после многих их колонн, мы достаточно везде проставляли противотанковые средства. Здесь уже десант спрыгнул. Скорее всего, что это десант, который выжил, потому что я думаю, что в мотологи было больше. Уже выпало 5, плюс это сейчас механ спрыгнул может в машине прибаранила все здесь она уже просто на автомате едет это два разных дрона было два разных ракурса уже спрыгнуло 9 человек противник решил отступать. Наши пивишки добивают мотолыгу. Очень хороший сильный подрыв. Это после тех дней, когда каждый день нас штурмовали большими механизированными колоннами. Противник вообще никак не успокаивался. Он каждый день одну, две, три мотолыги вот так поодиночно отправлял. Бывало иногда, что, что две отправлял. То бывало, то машина, то волги какие-то переделаны, то москвичи. Здесь видно, что подрыв был уже после того, как отработала отработал по нему тур проехал по полю и уже был подрыв на ТМ через недолгое время минут вот, наверное через 40 выскочила вторая мотолыга это мы уже успели увидеть немного раньше Каждый раз противник, когда выезжал в поле, несколько дней бывало по одному маршруту ездил на катана понимал что там мы еще не успевали заминировать потом только как происходил подрыв там любой из техник либо приезжая приезжали их не саперы на мотоциклах быстро там подлетали снимали минные шлагбаумы наши все время они старались поменять маршрут Но здесь он поменял немного маршрут не так удачно как он хотел был подрыв сразу на мина на, на мини на таянке. <звук> так, это первая матология, которая до нас не доехала. здоровенный мангал обвешен всем, чем только можно, резиновыми лентами, шахт, которые они вырезают постоянно. Ну, здесь мы переходим на наступный день. Противником было кинуто сразу много дымов ручных. мавик противника, который, скорее всего, ждал уже свою колонну. Просматривал маршруты, насколько хорошо пошли дымы. А дымы у них, тогда кинули они хорошо, дым низко расселился по полю. Поэтому противотанковые средства наши были немного ослеплены. Здесь мы видим, как достаточно за много крайних дней, такой колонны уже давно не было, выехал танк Маталыга. Здесь на видео не видно, но там еще догонят их еще вторая мотология. Колонна из трех единиц была. И противник немного извинил свой маршрут движения. Вот. Это баги. Тогда у них уже даже баги начали ездить с мангалами. Когда едет первый танк, это всегда немного больше напрягает, чем просто мотолыга там, или две мотолыги. Потому что много, много есть, атаку, ну если ведут там 2-3 мотолыги или БМП с танком, то чаще всего это танк с тралами идет. С тралами или с когтями, которые снимают минное поле. Но здесь было хорошо, здесь он пошел без, без противоминных средств. одна мотолыга, вторая мотолыга. У второй мотолыги мы подбили ее, насколько я помню, с FPV ее подбил 108 подраз... ну, с пилота 118. -го. И этого мотолыгу они здесь бросили, потом мы ее добивали. А танк про продолжил движение по асфальту. Раньше они двигались постоянно по полю. Здесь все-таки они решили применить тактику пойти по асфальту, прикрываясь посадками от от стугни. И в достаточно тяжелее зайти. Потому что заходить надо либо спереду, либо сзаду, сбоку уже не зайдешь. Здесь наша ПВ подлетала до Маталыги. Но мы <coughs> поняли, что, но что ее подбили пацаны из соседнего подразделения. И командир дал приказ догонять танк, чтобы танк не смог прийти на наши позиции. Потому что танк в упоре, когда стреляет, но это немного страшно. Я бы сказал даже мне немного страшно. Тоже противники, если честно, удивляют. Ехал увидел, что перед тобой мотолыгу подорвали, все, все, экипаж, грубо говоря, убежал с ним. Все равно объехали и начинают догонять танк. Конечно, пацаны достаточно подготовлены. Есть одно попадание, Хороший, за... хороший заход был. И мы видим, что из-за сетки, скорее всего, из-за мангала комплективная струя от FPV пошла в сторону и его толком не задела. На асфальте мы здесь тоже минировали, но не минировали тяжелыми там, минами как ТМ-62. Все мотолыги пошло, что-то не так. Либо была команда на отход, либо механик немного заочковал и развернулся и начал отходить. Либо это был тактический отход. Танк прикрывает, а мотолыга отходит. В этот момент наша бронегруппа уже также была на подходе. Потому что риски есть, что танк мог проехать наши позиции, либо разбить наши позиции и пойти дальше в глубину. Поэтому пришлось бы ему пришлось бы встречать его. А танк, танк. должен встречать танк. По-нормальному. А Затея у противника была хорошая, реально. Но <coughs> немного неудачная. Здесь мы видим, как они отходят на свой завод, с которого они постоянно начинают выдвижение. Ну, не на свой, а на наш завод. Просто сейчас под их контролем. Иначе пилоты FP стараются догнать, по максимуму уничтожить. Но в мотолыге, скорее всего было что-то повреждено, потому что двигалось достаточно не быстро. Ему и не повезло.